Эх, наконец-то я на море. Сын, ну ты что, маленький, медуз боишься? Они такие не кусаются. Да это одна тебе попала, сиди плавай, сын. Сын, у нас отдых всего неделю, иди купаться. Нет, папа, мы с медузами, я не буду купаться, я пошел на берег. Ну как, сегодня ты готов пойти на море купаться? Я сказал, в море не пойду, там медузы. Сереж, мы уже идем на море, ты с нами? Папа, идите без меня. Ты не созрел идти на море, потому что мы идем уже купаться? Не здесь хорошо. Сын, там такая теплая вода, ты с нами идешь купаться? Ну ладно, схожу с вами. Видишь, я же тебе говорил, в море так классно. Давай, скупнись и будем ехать домой. Что, уже пошла?